вверху там он метра на машинке походу тут стоят со вчерашнего дня я тут вчера был тоже на сервис ездил они так и стояли со вчерашнего дня это машинки все со вчерашнего дня туда краснодар он через кольцо левее подъем скользкий туда въезд в ростов мы в оксае сейчас находимся тоже подъем фура мне осилий. все пацаны вон они стоят все кто не может подняться дорожка такая вот какая она есть вот этот дядька сушит подъем на камазе думает что он его высушит я сомневаюсь так у нас тут АСР, майсер ага тягачок его сейчас вытащат Александровский подъем. Слева у нас метром. Тут прикольный подъемчик. Тут, тут грузовику реально не... Тут надо чистить, сыпать, отсыпать, чтобы был асфальт. Пока вот эта фигня под колесами. Фура не подымется никогда в жизни. Он... Классика и там, по-моему. Все отказался он подниматься. хорошая резина, хорошая машина, мы себе это можем позволить в горку ездить. В общем, как-то так. Въезжаем в Ростов. Точнее, уже въехали тут. Стояночка справа грузовички коллеги наши. всего видно, конечно. Вот зеркало. Еще фура стоит. Может видно, не видно. Не, не опускается, не пошел на спуск. Потому что спуск сам по себе для фуры опасный. Потому что укатано. Снег укатан, скользко. Он сложиться может. Вот. Плюс то, что фонд он сейчас спустится вниз. Если на Краснодар направо, подъем. На Москву налево, тоже подъем. Он нигде не поднимется. Наверное, весну будем ждать. Шутка. Может почистят, а может наш южный климат нас выручит. Резко потеплеет и все это потечет. В общем, как-то так. Снега у нас насыпало вчера. Да вчера до да, он 13-го он хорошо пошел, так посыпал, посыпал, сыпал, по-моему, всю ночь, короче, в общем, Вот. Насыпал. Я люблю зиму только по телевизору. Остановочный комплекс у нас почищенный. Ну, в кавычках, конечно. Абис и прочие да скользко, понятно дело. Так, все, я, наверное, ролик приколик. А, там уже два пацана этих приехали. Вот бусик. Ой, да не два, тут их больше приехало. И бусик с газелью, и, и четверка. Там что-то еще стоит. Тойота. Короче. Выключаю я камеру, так сказать, в целях безопасности. Всем удачи!